Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на месяц май 2020 года для скорпионов. Посмотрим, что ждет в этом месяце. Поделим месяц на 3 части. Основная карта месяца – Шут. Теперь первая часть месяца – шестерка пентаклей. Вторая часть месяца – повешенный у нас. Третья часть месяца – туз пентаклей. Перемены налицо. Карта нулевого аркана Шут, как главная карта месяца для скорпионов, говорит о том, что действительно какая-то точка перехода наступает, да? Совершенно обновляется жизнь, совершенно все, что было раньше, становится неважным, либо уходит просто из жизни, и для нас открываются новые возможности. Карта говорит о том, что здесь нужно довериться себе, довериться жизни, отвечать на те шансы, которые жизнь дает. Это очень важно. Карта говорит о том, что для вас наступило время проявить себя, проявить свои самые лучшие качества, проявить свои таланты, способности. И эта карта, кстати, еще и веры, доверия жизни, когда мы проверяем себя, насколько насколько мы с жизнью едины. Потому что, когда критическая ситуация наступает, сразу выходят наружу страхи, выходят наружу сразу все, в общем, слабые места проявляются. Эта карта также освобождения. Для того, кто вдруг заболел, да, это карта исцеления. Это карта обновления иммунной системы. Очень хорошая вообще здесь возможность для того, чтобы все как-то переиграть в жизни, по-новому начать делать. Это также карта новых каких-то дел, новые люди приходят, может быть, даже новые группы какие-то у вас. Вы, допустим, вступаете в какие-то новые группы по интересам, и причем здесь у вас есть возможность себя проявить. Эта карта также говорит о том, что может быть, какие-то люди появятся такие ни на кого не похожие, особенные, которые будут на вас влиять. Эта карта также очень часто связана с организациями, организацией свадеб, организацией концертов или еще что-то такое. Очень часто спонсоры идут по этой карте тоже. Неожиданно, допустим, появляется человек, который может вам помочь, допустим, организовать свое дело или еще что-то такое. Также карта каких-то глобальных событий, да, которые влияют на всех людей, на всю страну, на весь народ и так далее. Естественно, что они влияют и на нас. И для скорпионов это особенно важно, потому что именно на вас здесь основной упор идет, основное доверие жизнь оказывает именно вам. В этом месяце вы можете очень сильно поменять себя, свою жизнь, освободиться от лишнего. Это дом сетевой, это сетевые различные мероприятия, да, это, допустим, в принципе, это абсолютно любые вопросы, связанные с интернетом. Допустим, блогерство, да, интернет-магазины, франшизы какие-то, просто общение в сети, когда вы продаете через свою страницу, допустим, где-то в сетях и так далее. То есть может быть и такое. Для рекламы тоже хорошее время. И, конечно же, новые технологии, да, если вы используете, это тоже очень важно. Это карта новых планов, это карта новых надежд каких-то. Очень часто это карта неожиданных доходов. То есть совершенно даже не рассчитывали, и придет. Но опять же, все равно это не на пустом месте. Если вы до этого времени вкладывались, то может прийти такая ситуация. Кстати, карта связана с электричеством, с электроприборами. Будьте осторожны, следите за проводкой и так далее, не оставляйте ничего включенным. Это очень важно для скорпионов. Первая часть месяца, первые 10 дней, шестерка пентаклей. Карта говорит о том, что будет сложно в основном работать в партнерстве.
Если, допустим, были какие-то раньше договоры, то вдруг в этот момент они перестают работать. Либо они раньше перестали работать, а вам теперь что-то с этим нужно делать. Либо заново это все передоговариваться, перезаключать договоры, как-то менять условия. Либо отказываться самим от выполнения договоров по форс-мажорным обстоятельствам. Либо те люди, с которыми вы заключали договоры, отказываются. Да, очень часто такое тоже бывает. Кроме того, здесь вот самое такое вот основное, что вроде бы эта карта у нас связана с делами, эта карта связана с отношением с другими людьми, да, но в то же время она очень как бы связана и с домом, с близкими. То есть все, что происходит в деятельности, все, что происходит во внешнем мире, все отражается на доме, на семье, на том, что происходит в доме, на заработках, которые в дом приходят. Но в любом случае здесь карта очень благоприятная. Карта – это действительно победы, когда мы уже что-то реализовали, когда у нас есть какой-то опыт, когда у нас есть люди, которые за нами стоят или которые с нами вместе действуют, работают, да, то вот здесь все будет благополучно. Шестерка пентаклей вообще карта, которая говорит о том, что я не один, я побеждаю благодаря другим людям, благодаря коллективу, благодаря близким людям. И тут самое главное не приписывать все себе, да, нужно обязательно благодарить тех людей, которые с вами вот в чем-то вместе, да, чего-то вместе достигаете вы двигаетесь в одном направлении, поддержкой пользуетесь и так далее. Но в любом случае, да, вот все вместе вы здесь побеждаете. Здесь карта денежная, то есть могут и деньги приходить как результат вашей победы вот в каком-то мероприятии или, может быть, окончание проекта. А также шестерки, они предполагают как бы окончание чего-то важного. Вот вы добились успеха, вам нужно сейчас как-то закрепиться в этом состоянии, да, и набраться сил для будущего рывка, да. Вот здесь вот такое состояние будет у весов, у скорпионов в мае, в первой половине мая, в первой части мая. В середине мая выпадает карта старшего аркана повешенный. И здесь все, что связано с дальними странами, за границей, все пока что, ну, скорее всего, зависает, да, вот эти все вопросы. Это вот карта говорит о работе в изоляции, удаленной работе, но также здесь может быть и события издалека какие-то приходят и влияют на вашу жизнь. То есть не обязательно для вас ограничения, да, может быть ограничения какие-то общие, а для вас это просто как следствие. А также карта говорит о том, что может здесь что-то быть тайное. Вот очень важно для вас, для того, чтобы продвигаться там, по службе, продвигаться в финансах, но для вас какая-то ситуация остается закрытой, непонятной, и поэтому никак не получается пока что продвинуться. Либо вы здесь готовитесь как раз к следующему рывку, да, вот здесь вы, допустим, уже чего-то достигли, отдыхаете и подготавливаете что-то новое. Может быть, придется подумать над какой-то новой идеей, подучиться чему-то. Кстати, вот эта карта еще и страхов. Может быть, достигли чего-то, а в новое идти страшно. Тем более ситуация вот так разворачивается. С этим лучше, конечно, разобраться. Это карта прошлого. Если были в прошлом какие-то ситуации тяжелые, и вы из них выкарабкались, победили, то вот нужно себе об этом напомнить, чтобы было легче. Кроме того, это карта различных зависимостей, да, то есть нельзя ни в коем случае поддаваться унынию, потому что в такое время может очень легко там вернуться наркотическая, алкогольная зависимость, даже еда и то может стать зависимостью. Также карта предупреждает о зависимости от химических каких-то препаратов, лекарств. Тут нужно быть очень осторожными, чтобы не было там каких-то отравлений или побочных эффектов от медицинских препаратов. Ну и, конечно же, смотрите, здесь мы можем себя обманывать очень легко. Мы можем себе как бы наобещать чего-то, да, и просто мечтать, ничего не делать, говорить, что мы не можем себе позволить, мы ограничены, мы не владеем ситуацией и так далее, и так далее. Но вот карта говорит о том, что это все-таки не так.
потому что рядом у нас туз пентаклей, да, то есть выход есть, просто мы можем прятаться и не хотеть вообще брать на себя ответственность. Вот это может мешать. Теперь для окончания месяца тот самый туз пентаклей, который даст нам очень много энергии для того, чтобы все-таки начать чувствовать себя в жизни стабильнее, начать зарабатывать. Новый, может быть, какой-то источник дохода поможет нам открыть. То есть он как бы нарисуется в нашей жизни, да, как шанс, а мы должны им воспользоваться. Эта карта очень хорошая, очень удачная. Нас будет просто вот толкать жизнь, вести, да. Посмотрите, у нас 2 карты старшего аркана. И нам будет даже трудно не отвечать на вот этот шанс, который жизнь дает. Поэтому смотрите, если жизнь вас куда-то настойчиво направляет, обратите внимание на это. Это может быть как раз и есть тот шанс, где вы можете заработать денег, где вы можете утвердиться в социальном плане, в профессиональном плане. Это может быть, кстати, рождение ребенка, это может быть рождение семьи вашей и так далее. То есть, может быть, для вас это важно будет в этом месяце. Но в любом случае, здесь карта в конце месяца такая, как сказать, в общем, на вас возлагается ответственность, реализовать это или нет. Но если реализуете, то как бы успех вам обеспечен, деньги будут, новое направление будет работать и постоянный будет доход. Вы будете чувствовать уверенность в жизни. То есть очень хорошо было бы реализовать то, что жизнь дает. Давайте посмотрим отношения для скорпионов. Для тех, кто в поиске партнера, 6 жезлов. Карта говорит о том, что нужно проявлять активность. Без этого никак. И нужно, чтобы было много у вас знакомств, было много людей в вашем окружении для того, чтобы можно было сделать выбор. Но без вашего влияния, без вашей инициативы, активности, ваших коммуникаций здесь невозможно ничего сделать. И вы знаете, вот карта говорит о том, что у вас уже такой опыт был раньше. Посмотрите, здесь вот мужчина вот этот на лошади, он направлен влево, в прошлое. То есть у вас уже был такой опыт, вы можете его повторить очень удачно, очень успешно. 6 вообще карты коллективные. Может быть, кто-то из друзей вас может познакомить или из рабочего коллектива. То есть нужно обращаться, не нужно забиваться в угол, да, нужно обязательно быть на виду в общении. Для тех, у кого есть отношения, королева чаш. Замечательная карта для того, чтобы было очень комфортно жить рядом с партнером, для того, чтобы было взаимопонимание. В общем, карта замечательных возможностей для вашей пары. У вас есть все для того, чтобы вы были счастливы, для того, чтобы вы друг друга понимали. Единственное, здесь может быть избыток чувств, да, переизбыток. И это может быть тяжело партнеру. То есть нужно как-то ограничивать все-таки эмоции, когда вы чувствуете, что они вот слишком, да, через край. Тогда вот, если вот здесь не будет никаких проблем, то и не стоит больше ни о чем беспокоиться. Но также эта карта еще говорит о том, что нужно будет поддержать, возможно, партнера в какой-то сложной критической ситуации. И вам при этом нужно оставаться спокойными, чтобы ему это спокойствие передалось. Очень важно вот для того, чтобы у вас все было хорошо. Кроме того, может подниматься денежная тема. Тема, может быть, каких-то кредитов, ипотеки, еще чего-то, да, может быть, будет довольно-таки непросто с этим справляться, и вот нужна будет поддержка второй половины обязательно здесь. Также могут приходить какие-то деньги совершенно случайные, да, деньги, причем, может быть, как наследство или там недвижимость как наследство может приходить. Либо вы решите какие-то вопросы, связанные с долгами, может быть, окончательно получится рассчитаться. Но вот все равно как-то денежная тема вмешивается здесь в ваши отношения. Посмотрим для тех, кто в ссоре. Карта Луны. Ну, вообще, это карта семейная, карта домашняя. Если у вас есть
планы построить семью с этим человеком, то вам нужно, конечно же, вот пройти вот этот путь, это примирение достичь для того, чтобы все у вас здесь было, ну, по-вашему, да, чтобы все вело вас к семье, к заключению там брака, к детям, к своему общему дому и так далее. Если же вы сейчас как бы поддадитесь эмоциям, как-то проявите капризность или не будете искренне, да, тут обман может быть еще по этой карте, то тогда, конечно, может быть и поменяется ваша судьба, и тогда вы с этим человеком не сможете создать семью. То есть здесь, в принципе, больше проблема настроения и эмоций. Вот ее нужно решать. Для того, чтобы вашему партнеру и вам было комфортно в отношениях, чтобы вы чувствовали расслабление, чтобы никто никого не подавлял. Вот нужно как бы договориться об этом, и дальше уже все само собой будет происходить. И отношения, если ваши серьезные, они вас приведут к семье, к браку, к детям и так далее. Для работы посмотрим. Для тех скорпионов, кто в поиске работы. Двойка чаш. Ну, это карта договоренности. Это карта, когда нам помогают другие люди. Это раз. А во-вторых, мы можем найти такую работу, которая будет нам по душе, которая будет нас радовать и будет выражать все наши таланты и способности. Это очень комфортная карта, и тем более двойка говорит как раз о заключении такого соглашения. Да, скорее всего, вот работа здесь будет. Либо это будет работа на дому, да, потому что у нас чаши очень часто связаны с домом. А для тех, кто уже работает, выпадает карта старшего аркана Верховная Жрица. Карта говорит о том, что нужно обязательно второе направление осваивать. Если у вас есть две профессии, нужно их обе попытаться поддерживать в рабочем состоянии. Два источника дохода нужно обязательно поддерживать. То есть вам нельзя здесь полагаться только на что-то одно. Вам обязательно нужно вторая профессия, вторая деятельность, второй источник дохода. Эта карта очень часто связана с обучением. Если у вас нет сейчас вот этой самой второй работы, второго источника дохода, это вот самое время, чтобы поучиться этому. Это может быть дистанционное обучение, да, прямо из дома, но в любом случае очень важно здесь, чтобы именно вот два источника было, потому что, видимо, для будущего, для вашей семьи это очень важно. Ну и для вас самих, конечно же. Кроме того, здесь обучение должно проходить на очень таком глубоком уровне. Это должно быть то, что вас действительно интересует и чем вы долгое время можете заниматься. То есть очень важно. Ну и также эта работа все-таки связана у нас с творчеством. Это наше любимое дело, когда мы можем себя проявить. Очень часто это с голосом тоже связано, когда мы влияем на других людей, вот, с помощью разговора, да, с помощью речи, слов и так далее. То есть вот это становится важным. То есть если вы думаете, какое же второе направление вам выбрать, то вот как раз вот влияние словом, влияние речью нужно выбирать. Давайте посмотрим, что ждет тех, у кого свое дело. Ну, здесь очень хорошая возможность для того, чтобы закончить какой-то проект очень успешно, для того, чтобы заработать, для того, чтобы появилось как доброе имя, ваша хорошая репутация укрепилась в этом месяце. Карта говорит о том, что нужно быть сильным, нужно справляться с ситуацией и стараться быть хозяином своей жизни, не поддаваться каким-то страхам, инстинктам и так далее, и так далее. Потому что если вы все-таки вот с этой руководящей позиции уйдете, когда вы хозяин своей жизни, вас просто может поглотить вот ситуация, да, то есть вы в ситуацию жертвы войдете и уже там из нее ничего сделать не сможете. А так у вас есть все шансы для того, чтобы победить, заработать, еще и даже, возможно, стать сильнее, то есть если вы воспользуетесь ситуацией. Вообще вот по этой карте очень часто идут, вообще эта карта счастливая, то есть если вы что-то начали уже, то значит обязательно хорошо получится вот то дело, которое уже начато. Либо это
повышение какое-то, расширение вашей власти, ваших возможностей в своем деле. Кстати, очень часто это карта выставки, да, может быть, нужно как-то проявить, ну, представить другим людям тот продукт, те услуги, которые вы умеете выполнять, да, хорошо. Это может быть, кстати, не обязательно выставка как материальная выставка. Это вы можете даже выставлять свои услуги как рекламу, допустим, да, может быть, у вас там своя группа, сайт, страница или еще что-то такое есть. Вот это очень важно, принесет пользу. Кроме того, эта карта еще и творчество, победы в разных там конкурсах и так далее. Если вы участвуете в каких-то там государственных мероприятиях, да, вот тоже здесь есть возможность выйти на первые места. Так, карта связано очень часто еще и с детством, да, если вы занимаетесь какими-то детскими товарами или обучением детей, ну, в общем, все, что связано с детьми, здесь вот хорошая возможность для того, чтобы это дело вышло на новый уровень, хорошо заработать и так далее. Так, финансы посмотрим для скорпионов. Отшельник. В финансах немножечко тут будет сложно, как бы сильно больших финансов не будет, а вот сколько сделали, столько получили, но будет работа вас находить, деньги будут вас находить. Вы, в принципе, если проявляете себя профессионально, если вы заботитесь о своих клиентах, о том, как вы работу выполняете, насколько это хорошо и правильно, то деньги будут. Кроме того, здесь карта, которая говорит о том, что нужно позаботиться о здоровье, то есть какую-то часть денег нужно потратить на здоровье, на поддержание иммунитета. Нужно обязательно организовывать свой рабочий день для того, чтобы не переутомляться, потому что иначе вот будете деньги тратить потом на то, чтобы восстанавливать силы, а это не всегда нужно. Также эта карта связана очень часто со средствами коммуникации, да, то есть мы можем тратить деньги на приобретение какой-то техники, телефонов, компьютеров, ноутбуков и так далее, либо на какие-то документы, на оформление каких-то документов. Но в любом случае, вот эта карта, она не очень денежная, но если вы хотите воспользоваться советами специалиста по какому-то вопросу финансовому, денежному, то это вам принесет пользу. И в дальнейшем это и хорошие деньги будут. Давайте посмотрим совет на месяц. Карта «Мир». Карта говорит о том, что нужно поднять свои как бы цели, желания, запросы и так далее. Нужно обязательно достигнуть, вернее, нацелиться на максимум, на какие-то крупные достижения. Мы должны выйти за рамки привычного, мы должны здесь настраиваться на то, что у нас как бы наша жизнь, наша работа, она не, как бы тут правильно слово подобрать, ну, в общем, она не закончится, да, а у нас здесь новое начало есть. Достижение успеха на более высоком уровне, выход в финансах на более высокий уровень. Вообще эта карта у нас мира, да, то есть нужно со всеми людьми поддерживать мирные отношения. Это и это родители-дети, это родственники, это наша как бы большая семья, наше близкое окружение, клиенты, в общем, абсолютно все, да, ну и, конечно же, поддерживать такой мир в душе, чтобы не было вот всплесков эмоций, тогда вот месяц пройдет хорошо. Что бы ни происходило, нужно пробовать из этого как бы достичь, как сказать, что бы ни происходило, нужно это направить себе на благо. То есть сделать из этого пользу для себя. Друзья, желаю прекрасного месяца, желаю, чтобы только самое лучшее для вас сбывалось. Всего вам доброго, здоровья, до новых встреч.